На кого вы сегодня? Чё, что хотите? Ого, ребят, все, остановитесь. Спасибо большое. У нас столько репа нет. Пошли бухать! Ой, спасибо, давайте обнимемся. Давайте, пота. Мои свинюшки. Вы тоже потненькие. Давайте сейчас плакать будем под Нейта. А то что-то вы не... Спасибо вам. Вот, одна за всех плачет. Вы тоже плачете. Плачьте, давайте. Реп! Я ебал реп. Ебал. Я ебал реп. Я ебу реп. Я ебу вас, свиней. А он не знает трил пила, кстати, Мы засыпаем вместе плацкарты на верхней полке, и ты говоришь спасибо. Но я забыл свою реплику, рука затекла, и зачем-то пытаюсь выбраться, спровоцировать тебя уйти, на твою тоску заправить кому-то в рот и под хвост, будто ковыряясь в помойке, с поддельной страницы следить за тобой, не сокращая расстояние, оставайся холодным, опереди удар в сердце ножом, был не до конца откровенен, не до конца с тобой, не до конца погружен, не выходил из комы, подавлял крик счастья, говорил о нас всегда вскользь, ведь каждый уже был кому-то привязан, типа слишком рано играть по-взрослому. Твоя преступленная ревность наигранной дистанции. Это моя броня. Ты была таблеткой экстази под языком. И в последний миг я застал меня. Опасаясь, что придется трезветь буднего дня. Искал подвох в каждом жесте. Надо было проебать тебя, как рукопись романа. Его качество всем вытеснять. Твое имя вырвется со стоном оргазма. Свой спорный актрису лицо увижу на миг. А потом смотреть в точку, ожидая, когда закончатся все мои деньги и дни. Все же не был готов к твоему уходу. Как Нейт, бухающий на корабле перед боем. Не поднимаются кулаки, один за другим пропускают дары в ебло, я не получилось держаться ровно, как последний шот победителя, пить одиночество, уехать по бесконечному маршруту, взять с тобой лишь носки, трусы и блокнотик, в свободе даже менее комфортно, чем на страницах шума и ярости, еще бы вырвать секунду, а потом доживать драча на таймлапсы заката, упущенное время, в которое на тебя не смотрел, как котята, тонущие в реке, какая-то полароидная фотокарточка завалялась в моем рюкзаке, беру ее на руки, как фотография, вспоминая бесконечный самоанализ. Удерживая оборону памяти, но по правку идти отказываюсь. Сумасшедший сторож пустых коридоров, смахиваю пыль с картин на стенах. Это я муравей, ползущий по изображению макросъемки твоего тела. Оживляю желанием каждый миллиметр, пью яд, чтобы спастись от врачей. Ведь болезнь теперь самая лучшая версия меня, настоящая личность. В разрушенном замке звонит телефон через определенные интервалы. Это я тебя атакую, как банду дика. Наваливаю с разных ящиков спамом. Отремонтировал наше жилье и прошлое, постоянно тебя переписывая, как за главным. Главный трек перед лизом, ты так далеко и так близко. На этот раз все получится, ныряя на дно заскоя. За жемчугом все меньше смысла и глупее надежды. С каждым новым метром при погружении не оставляю дыхания и сил на обратный путь утонуть в этом прощении мнимом. Я все еще здесь, я в тебе навсегда, как чай пролитый в любимую книгу. Пока я думаю о тебе, меня не отправят на каске. Разрезает толпа, страшная сказка. Пытается отрочить финала, за главный бой в карте. Извините, не пора он. Когда ты обычно пишет Ахмат, вот пишу этот бит. Ошепчущий мне жить без тебя, голос за кадром. Мой альбом станет заклинанием против всех стояков у тебя, у других. И без камень цветов, по которым ты ходишь моим монотонным гимном. Лучше пляж из теплого моря. Дом, который только для нас построил совместный сон. Оружие самообороны свободное, врагов перейдет. Воображение за женщин, с которой я каждый раз засыпаю под утро. Оно ложится ко мне только когда на работу спешит улица. Прячет лица люди за воротниками, а я своим отукаю свои волосы, шею, грудь. Я пустой без нее, как гильза без пули. Нас вчерашними синхрон слаще влечение полет. Она может быть какой угодно, но я не хочу, чтобы напоминала тебя. Прогоняю даже попытки наших сокровенных счастлив. Не влияет тебя с этой памяти. Травить твой голос хардкором, как шумовой гранатой. Отжимался два раза по сто, если твой имплод. Достигнул
на заплаканном. У меня есть список актрис на случай, если ты подберешь ты близко. Телефоны других я могу их вызвать, и тебе да будет нечем хрыть это. Ты заебала мне снится. Я хочу распоряжаться своими снами, как топором блюрой дисков. Я ненавижу тебя больше, чем яхты управления по пробесам экспизмом. Посмотри, я прячу телефон под надрад, чтобы не отличило в твиттер. На этом празднике жизни я чувствую себя лишним, хотя я не вижу там ни праздника, ни жизни. Отказываюсь от слов, созвучных с твоим именем. Выплевываю каждый твой взгляд на себя, как читку нашей встречи в рапиде. На каждой семье в квартире невидимый проектор транслирует убежать на турники. Ну и там я дерусь с теми, кто пишет тебе реплай. Черти катитесь, я один против вас. Тусовочка мне не помогает. Мое чувство лишнее, чтобы его отбить. Не хватит отваги, но и хватит, чтобы лететь до корзины. Возвращаюсь к тебе, как неприятельский лагерь, чтобы убрать людей. Разум бьет спину огнем, проем буду худех одинаковых дней. Когда я не мог спать и есть, не мог встать или еще не понимал зачем. Ты должен беречься, говорит он мне. Думаешь, так бьет себя на эфир. Но я уже не спасти, не хочу бороться с этой зависимостью. Ты самый сильный удар, который я когда-либо пропускал. Хочу еще получить. Хочу пересмотреть, то больше сериала делать котлеты и чечевицы. Сорвать байкеры, творить в офшорах, исчезнуть со всех учетных страниц. Готовлю себя к еще одной встрече, как к финальному акту Мессима. Наряжаясь на всех и понимая, что поражение неотвратимо. Ты будешь так близко и так глубоко внутри, что кажется, я превращусь в андрогина. Нет выхода из этой западни, мы пойдем в кино на какой-то фильм. Ну, не удержать тебя таким грязным стилем. Все мои слова, как безлушки с рынка, могут случайно разбиться. Их некому купить даже со скидкой. Пишу тебе, кажется, я опоздаю, прости. Закрыть вход на мою станцию, выхожу из сети. Что делать, если я в этом мире, куда отбежать от доски? Воображение спит посреди окурков и недочитанных книг. Я не знаю, как быть. Пока я говорю о тебе, меня я отправил на кастинг. Терзает толпа, страшная сказка. Пытаюсь закончить финал, это главный бой в карте. Без ограничений по раундам. Как бы налег в ущелье, ищу так матом. Вот пишу этот пик. На шерстящий мне свечи, тебя голос заплатит. Пусть все будут на всех, вот это мой дорог. Дверь остаться, но признаю я, в который я буду раскрытый. Вот мое тело шторка, как солнце цветок. Собирай меня в город и коплей в ладонях. Я впитаю себя и стану тобой. Даже если ты будешь против. Сходили на тренировочку, блядь. Спасибо вам за приятный вечер. Наша эпоха закончена. А, да, ну, раз он сказал, значит, так и есть. Ладно. Только!